Бывало ли у вас такое, что в момент чиха происходит боль в позвоночнике? Если да, то досмотрите это видео до конца. Часто такое явление происходит в грудном или поясничном отделе позвоночника. Что же происходит на самом деле? Резко повышается внутригрудное и внутричерепное давление, а внутричерепное давление напрямую передается в жидкость позвоночника. Это как взрывная волна в замкнутом пространстве. Боль возникает в том случае, если есть радикулопатия или сдавление нерва, например, грыжи, и в таком случае обязательно нужно обследоваться. И если вы хотите пошаговый план избавления от своей боли, подписывайтесь на мой телеграм-канал, я проведу для вас бесплатную онлайн-консультацию. Ссылка в описании к видео.